в интервью Собчак, что у вас был конфликт. Из-за того, что я его на съемке с Тимати потянул в клип, типа я говорю, можешь подъехать, мы с Тиманом снимаем клип. Он подъехал просто вот там, как это, guest appearance, как это называется, как это, камео. Камео, да. Просто я пожал руку, он ушел, а потом вышел этот клип. Ты можешь оправдываться, что мы крутим YouTube, скупаем iTunes. Продюсер ты или лузер, очень быстро определит интернет. И он говорит, ты меня в это втянул, что это за хуйня была, а как он себя там видел, ну, в смысле, он прошелся по Тверской, там, пожали руку, он пошел дальше. Он же понимал, что он снимается в клипе у Тимати с Гуфом. Потом это предъявляли, вот я у вас в клипе, он меня заблокировал в Инстаграме. Вы там не общались больше? Нет, потом не общались.